Ове все це! Ове все! Ове все! Ось це! Ове це! Овесте! Ось ПД просто лекції проводяться в залі, тому тут весь подібні.

Ой-ой-ой. ты меня обозвал, Андрюша. Сейчас нужен нестандартный КВН людям. Как это нестандартный КВН? Ну как-то так. Значит, песня посвящается Тимати, Пасте, 50 Сенту. Ну, в общем, всем тем, кто стесняется своей фамилии. <связь> да, есть. Тимати тоже человек, да? Я народись по носке области в семи блюды щенки. Я Тимати. И что не стандартного в песне? Это была финальная песня. О. И, как интересно. А дальше что? А дальше разминка. А? О, разминочка. Тогда я ведущий. А я буду в жюри. Ну, а мы команда. Отойди. Ну отойди. Ну ладно, сейчас, сейчас. сейчас. Эй, оттуда! Механика. Добрый вечер. Нет, это банальная середина. Вечер добрый. Ты издеваешься? Ну ладно. А у нас в жюри чемпион Кубка Нух 2010. Сергій Лукашенко. Добрий вечір. Хочу подякувати Володимиру Гусатову Богдановичу. За запрошення не ображайтесь нас не так прийнято каштан, бульдог, гусатий. Нічого особистого. Uh, ну, те, що хлопці мені написали, я вже прочитав. Тепер скажу від себе запитання. Скажіть, чи правда, що без везіння та кохання нема студентського навчання? А я напоминаю, у команди є 30 секунд. І так, пошло, пішло, час вийшло. А у нас досрочний на відповідь. Uh, чи правда, що без везіння та кохання нема студентського навчання? Ми ответим миниатюрой. І так, случай на екзамені. Шановно, тягни біле. Перший знову не пощастило. Не щастить навчанні, повезе в коханні. Ага, два рази. А мы ждем оценочек жюри, пожалуйста, ребята. Два, два, два. А в два, значит, отныне максимальная оценка за разминку два балла. Спасибо. А в нашем университетском лифте бывало разное. Давайте подивимося, що было за 20 хвилин до цього збочення. О, какой красивый девушка. Слышь, малыш, это какой этаж? Двадцатый. Вау, как у меня этаж. Ща вот кнопки, я ща пальцы в кнопка попаду, поедем шагом поедам. Едем, да? Хорошо, да? Да, отлично вообще. о, застряли! Вах, Ла вах, -ла вах, застряли, что же делать? Главное неожиданно, вообще. Не ожидал, не ожидал. Знал бы, подготовился. 30 лет на лифте. Вверх, вниз, вверх, мисс. -мис. Первый раз застрял. Ой-яй-яй. Что Ой, шайтан байтан. Вот те раз, вот те два. Отличненько. А может быть лифтера вызовем, а? Что то забыл, ты да ж лифтера можно вызвать. Сейчас кнопка, лифтер, вот она. Сейчас, ща поедем, тихо, тихо. Все, сейчас вот, поедем, нормально будет все. Шайтан, байтан. Вот потомки кнопки попалили. Знал бы, кто уши надрал. Вася. А теперь от чистого грузинского сердца. <плакова> Слушай, не видишь, занято. Ой, а шо тик, извини, брат, не знал, не знал. Давай. Раз ты ласки. <плакова> Как привязать следующую миниатюру до темы. Никак. Так что, клоун операции. Сестра, скальпель. Ой, давай наркоз. Я засыпаю. Спокойной ночи тебе. Скальпель. Ого! Так тут целый букет! Сестра, давай. Так дальше? Оп, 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 оп. Ого! Какая активная селезенка! Назад, ей назад. Так, что дальше? Что? Что, что это? Сестра, это вам тоже. Доктор, что вы делаете? А я не доктор, я. Багато дівчат. Дяка Богу не всіх квітуєві. Поробування банку по жіночому. стороны всем сидеть ограбления девчонки я с вами Шуха, ну, как ты могла опоздать на наше первое ограбление ой в натуре девчонки это наше первое ограбление а давайте сфоткаемся на аватарку Малки. Блин, девчонки, у нас какое-то такое тупое ограбление получается. Здорово! А ты кто? Я Миша. Ну муж света, и она задерживается. Но ну, я пока за нее. сказала. Все, Миша, можешь идти домой, котлеты на полу, больше на потолке покушать. Блин, Света, ты почему опоздала? Я ребенка кормила. У тебя же нет ребенка. А где таксишка? А он или вон или вон. А, а какое, какое наше? <связычные> Дорогие друзья, сейчас мы вам покажем пару картинок. Вот первое, это победители прошлого Кубка НУ по КВН, команда КВН Эксклюзив. просто не еще и не... все нормально. Ну Но а если серьезно, дорогие друзья, пускай сегодня победит лучший, правда, ребята? Нет! Вот ну, тогда песня, я не знаю. Если видишь наш полон зал, значит на концерты попал. Ты на сцене снова, парни эксклюзив, got Yes, please. We...